Приветствую каждого из вас, кто включил сейчас это видео. И сегодня я рада снова встретиться с вами, и мы поговорим о 18-м письме Баламута. Но сегодня, прежде чем рассмотреть это письмо, я хочу сказать каждому из вас спасибо огромное, что вы есть. Сегодня мы будем говорить о молитве. И я не знаю, молился ли ты когда-нибудь вообще или нет, но если рассматривать молитву как разговор с Богом, то я думаю, что каждый из нас хотя бы раз обращался к Богу, разговаривал с Ним. И какое-то время назад, знаете, у меня молитва была ритуалом, который был обязателен для меня. Меня даже могли спросить, сколько ты сегодня молилась. И меньше 40 минут у нас в церкви нельзя было молиться, если ты служитель, да. Вот. И я это делала дисциплинарно, о чем я сейчас не жалею, но понимаю, что вообще-то молитва — это совсем про другое. И когда иногда садишься молиться, закрываешь глаза, ты ждешь, что должно что-то произойти, какая-то зацепка должна быть, а внутри пустота, и кажется, что ты говоришь как будто бы выключенный телефон, да, и сразу такая приходит мысль, значит, Бог меня не слышит, значит, Бог, это не работает, или я что-то делаю неправильно. И Льюис в 18-м письме пишет так: враг, то есть Бог, не нуждается в ваших словах, чтобы узнать, что вам нужно. Он использует молитву не для того, чтобы изменить себя, а чтобы изменить вас. И я поражаюсь, насколько это точно сказано. И как будто бы становится сразу понятно и легче, и все понятнее. Не потому что все становится на свои места, а потому что как будто бы сняли груз. Мы ведь часто думаем, что молитва — это способ достучаться, убедить или вымолить что-то. А Льюис, он наоборот, он показывает, что это не диалог, где нужно подбирать аргументы, это просто сонастройка, как камертон. Ты не заставляешь струну звучать громче, ты просто как будто бы подводишь ее к нужной частоте, да, и сонастраиваешься. И когда она попадает, вот эта вибрация уже идет сама, без усилий. Когда мы попадаем на чистоту Бога, да, пускай так будет сказано, нам хочется молиться, нам хочется к Нему обращаться. И мне нужно чувствовать Бога, вот, чтобы момент считался каким-то настоящим. Нужно просто прийти со всем тем, что есть, с усталостью, с сомнениями, с тем ощущением, которое у тебя есть на сегодняшний момент. И в этом приходе уже будет происходить сдвиг. Не снаружи, а внутри. Когда-то я прочла фразу
я не помню, Августин, по-моему, написал, что молиться нужно не во мне, а вовнутрь. Я очень долго об этом размышляла, я не могла понять, куда вовнутрь, что значит вовнутрь. А сейчас я не понимаю по-другому. Действительно, только вовнутрь нужно молиться. И раньше я думала, что молитва — это когда, знаете, происходит какое-то вот ощущение, когда что-то как зажигается. А потом поняла, что иногда это просто, когда ты перестаешь притворяться, что все в порядке, и просто остаешься верной даже в этой сухости, да, определенной, да, без каких-то требований, без сценариев. Просто такой, какой есть. Бог, наверное, Бог не наверное, а Бог никогда не ждет красивых фраз. Зачем ему фразы, когда Он знает мое сердце? Он в честности, он ждет честного присутствия, Он ждет, что ты приходишь именно к Нему, с Ним хочешь пообщаться. Даже если это общение, оно происходит шепотом, даже если я просто говорю, что мне нечего сейчас тебе сказать, я просто хочу с тобой побыть, да, и этого хватает. Надеюсь, эта тема тоже была вам интересна. А в следующий раз мы поговорим о 19-м письме Баламута, и там будет тема такая о том, как мы веру путаем с уверенностью. Мы об этом поговорим. А сейчас я еще раз хочу сказать огромное спасибо, что вы слушаете. Это «Теология одиночек», и мы не ищем идеальных слов здесь. Мы просто пробуем быть честными. Обнимаю каждого. До связи.